Ребята, с вами я, Ксюша, вы на канале Демоненок. Сегодня я вам покажу, как построить механизм, который сзади меня. Секунду, сейчас я вам покажу, как его построить. Сейчас покажу, как он работает. Сейчас. Ё-моё! Я забыла один из ингредиентов. Сейчас мы его найдем. Пишем слог ог и находим. Ой, я решетку здесь забыла поставить, за это все потекло. Ну потом, короче, я вам покажу, как построить то же самое, только здесь будет вот так. Итак, погнали. Строить будем вот здесь, чтобы ничего нам не помешало. Так, начнем с того, что выкапываем яму в 3 блока. Ой, у нас тут свет идет. Все. Так, раз, два, три. Липкий поршень, вот это. Раскапываем тут вот такую ямку. Ой, что? Ставим сюда рычаг. Нет, надо прям на липкий поршень. Здесь вот можете закупать. Главное, чтобы вот здесь оставалось пространство. Далее делаем дальше. Ё-моё. Так, это мы использовали. Теперь берем любой блок камня. Нужно именно камень. Например, я хочу вот такой камень. Но вы можете взять, как обычно, свой любой любимый камень. Кстати, вот здесь вот обязательно должна быть дырка, чтобы достать вот так. Потому что здесь мы закроем. Вот так. Вот так должно получиться. Не зря я взяла раздатчик. Раздатчик мы ставим здесь. То есть понятно. Выкапываем 3 блока. Ставим на 3-м блоке поршень, потом камень. Так, что еще раз? Камень нижнего мира. Остается 1 блок. В 2 блока ставим камень без крыши. Потом посередине ставим вот этот блок. Кстати, должна получиться именно вот такая текстура. Ой, просто у меня здесь это еще новогоднее. Но это в Новый год не превращается что-то. Мне это не нравится. Ладно. Дальше. Постановочка. Простая. Сейчас, секунду, мы проверим, работает ли на рычагах. Вот сюда, короче, положим рычаги. Вытянул. Сейчас проверим. Да, вытянул. А теперь идет перезарядка. Меняем на ведро воды. Что мы делаем теперь, чтобы это запустить? Вот так. Не зря я взяла огнево, кстати. Поджигаем. Нам надоело, что поджигается. Делаем вот тыкс. И вот все заливается в зависимости от какой воды. Ну, в болотных такая вода, значит вот такой вода. Но это вода. Не молоко, не лава. Вот так. Вот такой можно построить механизм.
Ну что ж, теперь полетели его строить в моем большом доме. Я не помню, снимала ли я видео в одном из еще одних больших домов, но у меня был еще один большой дом, и он потерялся. И я хотела из этого сделать галерею, но потеряла прошлое, и решила, что теперь в этом жить буду. Ладно, проехали. Кстати, вот это папина комната, вон там мамина комната. Кстати, на второй этаж я маме буду запрещать туда подниматься. Вот это посерединке комната моя. Ну что ж, начнем-то делать. Начнем с того, что вот здесь моя спальня. Ладно, потом здесь сделаем. Ну что, начнем с того, что везде, где вы это делаете, у вас что должно быть? Аварийный выход. Я не понимаю, откуда этот звук. Я его просто слышу, но не вижу откуда. Ладно. Проехали, поехали. Слышали, опять было. Короче, ладно. Я обезвреживаю всю эту комнату. Слышали? Вы слышали это тоже, ребят? Я клянусь, я не одна, мне кажется, я это слышу. Я слышу, что где-то огонь. Ребят, вы это тоже слышите? Если я это одна слышу, то у меня со слухом плохо, но правда, здесь какой-то звук огня идет. Да это точно не в доме, у нас в доме бы сигнализация прозвучала бы. Это где-то в Майнкрафте именно. Слышно было? Если я это одна слышу, я не знаю, что будет. Так, начнем с того, что хочу. Вы это сейчас слышали? Мне кажется, сейчас вот точно все мои подписчики это слышали. У нас в доме только пол деревянный. Господи. Я его потушить. Я же говорила, у нас в доме вроде где-то... О, дождь пошел. Вот так у меня выглядит теперь дождь. Падает как дождь, а летит как снег. Короче, вот так у меня будут проходить дела. Вот такая у меня скучная квартира. Хотя какого она скучная, она даже очень веселая. Так, теперь самое сложное. Вот этот механизм. Потому что здесь у меня дом, и в 3 блока надо аж. Берем вот это и вот так делаем. Это примерно тут 2 блока, а вот так вот получается 3 блока, да? Если поставить сюда липкий поршень, а вот сюда вот это, да. Но нам же надо их сделать так, чтобы мы могли добираться до липкого поршня. Что в этом случае можно сделать? Не зря я это сейчас сломала, потому что я буду вот так делать. Чтобы сюда нежненько, аккуратненько спускаться. Ой, ё-моё, что тут наделали? Ой. Ладно, давайте сейчас через дырку влечу. Вот через эту. А потом это все зайдет. Короче, сейчас я вас еще научу. Заходите в чат, делаете день, все. А дальше мне не мешайте.
А вот здесь у меня будет стоять вот такой рычажок. Так, ведро воды я уже выкинула, к сожалению. Так будет у меня выглядеть камин. Кстати, я потом еще Федора Игромана научу. Сейчас покажу еще раз, как это работает. Надеюсь, у меня не загорится тут все. Вот. Ага, я забыла кое-что, чтобы ничего не загорелось. Все, мой камин готов. Гори, гори, ясно. Чтобы не погасло. Забыла про один из рычагов. Ну все, короче. Короче, ребята, сделали мы камин. Думаю, это уже пора прощаться, хотя нет. Или да, или нет, или да, или нет, или да. Кстати, вчера я почему-то не сняла ни одного видео, кроме как там маникюр, Майнкрафт я даже не сняла. Только слаймы там и все такое почему-то. А вот сейчас меня вдохновило снять видео про то, как у меня камин делается. Потому что я его только недавно сделала. Экспериментатор. Татар. Смотрите, надоело. Затопило ничего. Для такого этого у вас должен быть обязательно крыльцо. Потому что это надо очень много воды. И, кстати, на всякий случай надо его ставить про запас. Ну а пока я возьму еще одно ведро воды и туда засуну. Я хочу, чтобы у меня горело все. Оп, ведро воды. Меняем вот это ведро. Тикс. Гори, ясно, чтобы не погасло. Все. Вот так вот получился у меня камин. Кстати, заметьте, у меня самая большая комната, чем у всех. У меня трехкомнатная. Вот здесь, вон там и вон там. У меня 3 комнаты, еще плюс балкончик. А, вот здесь крыша. Ладно. Думаю, на этом пора заканчивать. Сейчас собираем все из инвентаря. Кстати, почему я перестала быть демоненком? Потому что, демоненок очень не устала от красного цвета и решила каждый день разнообразные цвета брать. Ну, вот так как-то проходит мое видео про это. Ой, почему? Почему-то... У меня вот оттуда снег идет, я не понимаю почему. Ладно, потом это исправим. Короче, надеюсь, вам понравилось это видео. Всем пока-пока. С вами была я, Ксюша. Вы были на канале Демоненок. Еще раз всем пока-пока.